Это что такое? Доча, ну ты чё? Не могла найти другое место? Капец. Ну, молодец, хотя бы на маечку легла. Да, конечно. Ой, господи, не получилось у меня, не получилось у меня на Новый год. Хотел пофотографироваться с арбузом. Не получилось, в общем, стоит арбуз. Под елочкой у меня там подарочек лежит. Вот такой вот. С наступающими пожеланиями. С наилучшими пожеланиями. И вот такая вот шоколадочка. И это у меня Анюточка прислала из России, с которой мы давно сотрудничаем, и я ей отправляю продукцию. Вот ангелочки, которые без батареек. Я решил их повешать на елку, и пусть они висят на елке. Вот, как-то так. Что еще хотел показать? Хотел показать, что когда у меня приходят друзья, ну, простите, пожалуйста, что не собрал диван. Когда приходят друзья, если мы там сидим, что-то выпиваем, то у меня в зимнее время вот здесь вот лоджия является холодильником. И здесь вот у меня вот так вот бар. Мы здесь ставим бутылочки. Вот так вот. Наливаем. И потом обратно возвращаем. Это, кстати, остатки с Нового года. Даже шампанское не допили. Мало. Мало, мало, мало. Ой, блин, холодно. Вот такой вот у меня мини-бар здесь за окном. А что, удобно, не надо в холодильник бегать. Здесь вот стол стоит, тут холодильничек и все. Нет, ты посмотри, какая она. Но ведь неудобно лежать. Ну, хотя, если было бы неудобно, она бы не лежала, да? Слушай, ну я такого еще не видел, Даш. Скажи, что он меня снимает, что ему надо? Всем привет, добро пожаловать на мой канал. Как же я по вам соскучился. Как же я соскучился по видеороликам. Говорить тяжело, но я говорю. А иначе по-другому жить нельзя. Потому что, наверное, это лечит, друзья. Наверное, это лечит, поэтому я решил записать небольшое видео, а может быть большое, какое получится, я не знаю. Короче, Новый год у меня начался с болезни. Если раньше у меня Новый год начинался с похмельной болезни, то, друзья, вот зубное отсечение в этом году у меня год начался не с похмельной болезни, а с какой-то, ну теперь уже, как это выяснилось, пневмонии. Короче, у нас в городе какой-то вирус. Болеют все поголовно. У меня несколько друзей заболели до Нового года. Просто общаешься. И вот я выкладывал недавно в соцсетях пост, то, что я заболел. И очень многие отозвались и сказали, у кого-то родственники заболели, у кого-то дети заболели. В общем, у нас в городе идет какой-то вирус. Какой-то вирус, и все поголовно заболеваем. Я вот заболел ровно 1 января. Друзья, 1 января я заболел. Температура не спадала все эти дни. Я уже должен был 6 января выходить на работу. 5 января мне стало легче. Ну, как обычно, мы же самолечением занимаемся. Думаю, ну что температура? Собью температуру. Ну что кашель? Куплю бронгенсин и все. А кашель у меня, знаете, какой? И вообще, знаете, какое у меня было состояние? Я проснулся 1 января, знаете, все хорошо. Все хорошо. Ну, то, что почти всю ночь не спал. Я проснулся, позавтракал, дела поделал и решил еще поспать. И когда проснулся второй раз 1 января, второй раз, и, короче, 1 января к вечеру у меня был какой-то тупой сухой кашель. Я замерил температуру, смотрю, температура 37. Ну, 37.
Вот, к вечеру чуть-чуть поднялась температура, я решил ее уже сбить. Вот, и на 2 января уже все изменилось. Температура уже была весь день, к вечеру выше, к утру ниже. 3 января такая же история, но уже сопровождался кашель, знаете, как будто лезвием горло кто-то режет там внутри. Кашель, это было для меня вот самое страшное, это кашель, кашель был. Ну и вот, в общем, 5 января утром температуры нету, я уже списался со сменщицей, говорю, все, я выйду на работу. Вот. И к вечеру, знаете, за какие-то 20 минут на меня наплыло, меня прибомбило, я упал, лежал, начал мерить температуру, температура поднялась 38, потом 39, 39,5, и я уже думал вызывать скорую, но температуру начала сбивать, я и протирался, вот, таблетки пил, ну, в общем, температуру сбил, и всю ночь она где-то 38 держалась. Утром я вызвал врача на дом, не скорую, а вызвал врача на дом, терапевта. Ну, у нас, как всегда, знаете, как это бывает, чтобы не идти, они начали, вот, а вы можете сами прийти, а какая у вас сейчас температура, а где вы проживаете. Ну и, короче, идите вы лесом. Собрался и пошел сам в поликлинику. Пришел в поликлинику, она прослушала меня, ну да, дала анализы, сдать кровь, флюру сделать, флюру, рентген легких сделать. Ну, сказала пневмония. Выписала антибиотик ротацев. Укол. 13 уколов 2 раза в день. Вот. Ну и сразу, пока уж я был в поликлинике, сгонял, легко сказать, сходил в аптеку, купил пробный укол, потому что сказали сначала попробовать, пойдет он, не пойдет мне. Вот, взял укол этот пробный, сделали, мне стало плохо, но оказалось, что я на голодный желудок делал, потому что я проснулся, ну и так как врач сразу отказали мне во враче, я быстренько чай горяченький попил и собрался и пошел в поликлинику. Я же не знал, что я буду какие-то уколы там ставить и что-то. Ну, в общем, нормально все. Сделали укол. Вот, я вернулся домой. Докупил все остальные уколы. Сейчас вот вечером будем делать 2-й укол. Так что жизнь наша полна сюрпризов. И еще раз хочется сказать, друзья, берегите себя и своих родных и близких. Потому что болеть в наше время это что-то с чем-то. Потому что у меня уже, помимо того, что я купил вот это самое дорогое, наверное, из всех покупок, я отдал здесь 1040. 40 тысяч отдал только на эти уколы. А еще там покупал, вот, допустим, рассасывающиеся таблетки для горла 4000. Там бронгенсин, он, в принципе, не такой дорогой. И 1050 уже вылилось в копеечку мне. Мой Новый год вылился уже. Слушайте, ну на самом деле Новый год я отметил, наверное, не так хорошо, раз я заболел, наверное, Господь Бог, в чем-то я, наверное, виноват, в чем-то, наверное, не то было. Не знаю, я в этом году хотел снять вам обзор, влог, как Новый год, с кем Новый год. Но знаете, я неоднократно говорил, что чтобы снимать видео какое-то, да, такое о отдыхе, то надо что-то одно или отдыхать, или снимать видео. Вот когда-нибудь специально, знаете, вы видели «Голубой огонек» хоть раз? Но они же там не отдыхают, на самом деле, артисты. Они не отдыхают, они делают съемку. И это кропотливая работа. Но так же вот и у меня. Если бы...
тут два варианта. Или отмечать Новый год, или снимать его. Ну как вот снимать Новый год, когда у тебя друзья в доме, да, вы все за столом, это шум, это музыка, телевизор. Но, кстати, видели у меня на канале, я все-таки нашел момент, и когда мы пошли смотреть фейерверк, а фейерверк в этом году произошел возле моего дома, это так классно было. Я чуть прям не заплакал от счастья, что наконец-то вот на моей новой набережной в этот раз сделали программу. Ну, мы не стали ходить на программу, мы сидели за столом. Вот. Но мы пошли на фейерверк. Это было классно, это было впечатляюще. Посмотрите, я делал прямое включение. Ну, понятно, кто будет на Новый год в прямом включении смотреть мой фейерверк. Но после можно, конечно же, посмотреть. Поэтому, друзья, вот сейчас сижу, говорю, и голова закружилась. Поэтому произошел вот такой вот казус в начале года. Не получилось у меня много задумок, которые были по видео обзорам. Они у меня не получились не из-за того, что я загулял, а из-за того, что, друзья, я очень сильно заболел. Вот. Сейчас вы видели обзор каталога, потому что, говорю, реально, мне стало немножечко легче. Я успел отснять обзор каталога эйвонского, да? А у меня еще лежит фаберликовский каталог. Друзья, я не смогу его сделать обзор, потому что мне тяжело. Мне тяжело будет снимать обзор каталога. Поэтому я прошу у вас понимания, что, скорее всего, мы с вами не посмотрим обзор фаберликовского каталога. Вот, поэтому пишите, пожалуйста, в комментарии, как вы отметили Новый год. Все ли у вас хорошо, никто ли не болеет. Сейчас еще в новостях стало прилетать новый вирус какой-то с Китая. Может быть, это он уже до нас долетел, я уже не знаю. Вот, кстати, сегодня мне говорить уже полегче. Но вчера это было что-то с чем-то. Ну, правда, что-то с чем-то. Поэтому буду лечиться по возможности. Я сделал уже первый заказ по эйвонскому каталогу, поэтому жду к тому времени, когда придет первый заказ. Я надеюсь, что уже состояние будет мое лучше, и я смогу уже сделать за тесты новых ароматов, которые вы видели в моем обзоре февральского каталога. Вот, поэтому вот как-то так. Не теряйте, пишите ваши отзывы, пишите, кто как встретил Новый год. Меня звали друзья на Рождество посидеть. Максимум, что я смогу, это просто с друзьями посидеть. Но это максимум. Но, скорее всего, и то, наверное, даже и посидеть я не смогу, потому что если вдруг там будет шумно, будет тяжело, поэтому навряд ли. Буду болеть, лечиться. Здоровье дороже всего, как выяснилось, и очень дорого стоит наше здоровье. В общем, не болейте, берегите себя и своих родных и близких, как там правильно говорится. И до встречи в следующем видео. Всем пока-пока.